Утро, с вами Татьяна, расклад будет на картах. Ленорман стучит, гремит и на пороге стоит. Что стучит в вашу жизнь? Ну, как-то судьба резко поменяется, крест, закончатся какие-то переживания. Здесь удача идет, не сомневайтесь, удача, везение. Судьбоносный период в вашей жизни заканчивается. Ну, жизнь вам преподнесет какой-то подарок. В вашу жизнь спешат перемены, большие перемены. Возможно, у кого-то рождение ребенка. Длительное время у вас вы были как в стагнации. Но сейчас будет все резко меняться. Ключ у вас в кармане. Ключик. Уйдут какие-то неприятности, потери. Все это и что-то идет новое идет и радостное.